перед тем, как вы пришли в миг-зону, я все думала, вас светаты с результатом, чи, чи ні. Зараз по вашему выразу обличчя, что все таки вы засмучены. 5.60 это хороший результат. И по 5.60 добирали в квалификации, но я очень расстроен, что меня не добрали. Как бы я прыгнул в эту высоту с третьей попытки, попытка бы меньше, я был бы в финале. Я очень хотел финал, и у меня это получалось. 5.60 это хорошая висота. Могу ну, 5.70 прыгнулась, но не хватило немножко. Якраз друга спроба 5.60. Ви розігнались, зупинились, повернулись, і потім досить непогано, ну, відносно непогано. там Я побежал і був встречный вітер. Мене задуло, і я вирішив зробити ще одну попытку. думав, я встиг, не встиг. Але сили уже не те, немного задихався, поэтому не, не така швидкість була. Ну, попытка получилась хорошая. Если бы это была первая или вторая, и удачно, я бы А так, немного не хватило. На а на 5,70, вы, кажется, тоже было на погане Да, я поменял шест, у меня были хорошие куски, мог спрыгнуть спокойно, но стойки стояли далеко, и мне чуть не хватило скорости. Mm -hmm. Как бы 5... 5,70 начиная с 5,30 уже как бы хорошая высота и сил уже не так много, как на 5,30 и, видимо, меня не хватило. А что с 5,30 было? С 5,30 еще не успел и сейчас. Да, засиделся, как бы еще не почувствовал сектор. У меня часто такое, что я с третьей попытки там и начинаю. Мне главное начать, и там уже идет хорошо, ну, хорошие прыжки. Но... Тут почав і не пацієнт. Якби попитки менше, то живу. Був би зараз фіналі так... А Якщо говорити про кваліфікаційний норматив, початковий 5.75 у нас вашого особистого рекорду. Вчора якраз з Олександром Крикуном ми говорили про те, що якщо спортсмен ще не настільки сильний, так, він має налаштовуватись на кваліфікацію як на основні змагання на фінал. Тобто як ви налаштовані? Ну, я налаштовувався як на основні змагання. Но... Я прыгнул 5.60, я думал, мне этого хватит, чтобы попасть. У меня уже появились как бы надежды, я уже считал себя финалистом чемпионата мира, но заставили прыгнуть 5.70, и я не прыгнул. Но, тем не менее, таки, чемпионат света первый в вашей карьере. Вы были в одной группе, в одном секторе, из левелиней, из холл Ну, это не показатель. На секторе все равны перед высотой, как говорил Губка все равны. Так что, да, я не смотрю на соперников, я прыгаю сам. Да, соперники сильные, не спорю. 5 70 10 человек прошло квалификацию, или 9. остальных добрали. Но я хотел, чтобы меня тоже добрали. Все-таки финал чемпионата мира это престижно. Но, видимо, в следующий раз. В следующий раз я уже буду надеяться на финал и не только. На фінал. А, якщо пройдемо стрижечки по сезону, тому що було багато скептиків після ваших 570. Потім був Чемпіонат України, там була мікротравма, потім Чемпіонат ну, Європи чемпионат Була не мікротравма, Я надо задню а. і ми пропустили цілий місяць. И мы не делали той работы, которую должны были, должны были делать. И мне не хватало набегаться, чтобы была скорость, чтобы я смог пробивать боевые шесты. Я взял боевые шесты, но скорости не хватает. Он меня кидает, но я немного не мог пройти над планкой. Ну, не хватает скорости. Если бы мы этот месяц как хорошенько набегались... Ну, возможно, все было по-другому. Вы сами вычеваете, вот какой результат может быть ваш в ближайшем ну, Видимо, смотря по кружкам на 5.70, я думаю, 80 я посмотрел. Просто немного поселенок и много настроения на боевого. Ну, я рад, что прыгнул 5.60, все-таки, ну, хорошая высота, это мастер спорта международного класса, но я недоволен, что с этой высотой прошли квалификацию, я не прошу, поэтому... Доступное задание в ряде старших стропов. Да, мы будем работать над стабильностью, над скоростью, все зависит от скорости. Вторая половина у меня есть, техника более-менее, но от скорости не хватает. Так что, надеюсь, в следующий раз получится. Спасибо.